Всем привет, ребята, вы на канале Все Есть. Сегодня мы идем на заброшку. Я не буду показывать, как мы идем, потому что идти долго, поэтому включу камеру, когда дойдем. Приятного просмотра. Егор, мы должны идти быстрее. Быстрее, сказал, идем. Сейчас. А вот пролезть через забор. Не знаю, даст нам это или нет, но его закрыли. Ребят, тут замок. Замок. Ребят, вы все видели, что замок, поэтому мы идем перелазить через забор. Ну, точнее, под ним подлазить. Подлазить и перелазить. Опять же, чтобы ваше время не тянулось, я выключу видео и включу его, когда мы уже дойдем до места. Вот. Ждите. Где? Инструктаж, как Я открывается. расскажу маме, где. Ты что, не хочешь? Встаньте вот так вот, чтобы... Руслан! Нет! Камеру давай. Включи? Вот на этот самый заброшенный завод вон, зарезать вот здесь вот. Вот здесь, вот здесь зарезать. Все, сейчас будем идти. Мы уже пошли. Староста. Мы всегда прилазили там, но потом, когда узнали, что ворота открыты, мы ходили через вот эти ворота, но они закрыты. Так что пошли так. Короче, вот мы идем, ты молчишь всю дорогу. Не отставай. Давай быстрее иди. Там. Вот в этих штуках, там, короче, через них видно все. Там люди работают, так что тихо. Давай, руку. Все, пошли. Главное, чтобы нас не спалили. Самое страшное, что там вот там вот будка охранная. Главное, чтобы нас не спалили. Сюда. Я в паутину вляпался. Сейчас сюда. Все переворошили. Давай руку. Скалить будешь. Блядь, ты чё? Дикий такой. Тихо. Полы. Все. Мы дошли. За место сюда. Лазить вовнутрь. Ребят, пришел мой самый лучший друг, его зовут Миша. Всем привет. Вот. И сейчас мы идем опять же на эту заброшку. Все. Лезь.
Миш, Посвети мне в это. помоги Рустаму еще. Давай. Ну да, логично. Сейчас, подожди. Аккуратно. Все, мы внутри этого завода. Все. Здесь. Короче, сейчас, Миш, осматриваемся, да? А то получится, как в прошлый раз, там, может, помнишь? Не ходи по грязи. Тут всякой всячины много. Слышал? Что? Он серьезно будет так медленно идти? Нет. Давай быстрей. Где Егор? Они ушли, они не захотели с ним гулять. Тут затоплено все, так что пошлите в другой отсек. Например, наверх. Наверх. На, сними. Ребята, я сейчас буду подниматься на вот эту вышку. Покажи вышку. Все, пошли. Все, Слышишь, а вдруг она обвалится? Ты внизу будешь. Давай. Да, давай. Опасненько. Одной рукой забираться вообще. И классно. Что сделать в своей жизни? Вот здесь я слез. Все, я слезаю. Срезу. Все, я слез. Оттуда. Все, пошлите дальше. Наверх. 2 hours later. Надеюсь, мы никого по пути не встретим, да? Я тоже надеюсь. Ой, Ночую здесь, да, бомж? Куда это? Рустам здесь, пошел. в принципе, ничего интересного нет. Так что... Проводи экскурсию. Ну вот, идем сюда. И тут Вот такая вот комната. Непонятно, что это, ну ладно. мы не знаем, для чего это комната. Вот, Идем дальше. поэтому мы идем дальше, как сказал Миша. Это что? Это похоже на... Офис какой-то тут был. Ну, типа Короче, главнокомандующего какого-то. мы здесь нашли, короче, журнал с эротическими. Что это такое? Обычный листик А4. Кому нужны листы А4, можно просто прийти сюда и взять. Поэтому Короче, где-то вот здесь вот мы нашли журнал с недостойным содержанием. Все не для детей, короче. 18+ журнальчик. Ночка. Что такое? Фигня какая-то наверняка. Иди, Василий. Какой-то снега.
На плакатах, да? Это, правда, я ничего не понял, ну ладно. На, Рустам, тебе задание. Всё, пошли. Пошли дальше. Сюда. Тут, наверное, какой-то цех по переработке. Чё? Чего не звонили? А? Чего не звонили? Не знаю, сейчас звоню. Нет. Помнишь, когда мы здесь в прятки играли, Миш? А? Помнишь, когда мы в прятки здесь играли? Нам нужны пиломатериалы на уроки трудов, технологии. Миш, может, здесь возьмем? Бесплатно. Казалось, там кто-то есть. Вот там. На бомжа похож. Надеюсь, это не человек. Что это за станки? Не знаю. Только заспал. Все, пошлите. Дальше изучать загрузку. Ребят, скоро я куплю себе новую камеру. Надеюсь, она снимать будет лучше, чем мой телефон. Зачем моча? Фу, какая гадость. Мне кажется, Миша его хотят восстановить. Смотри, мусор собрали. Мне кажется, его восстановить хотят. Пошли. Сейчас еще кое-куда сходим. Сходим на другую сторону, проверим, что там, и, наверное, все. Сюда, Миш, проверим. Ну что здесь проверять? Все. Розетка не работающая. А с чего ты взял, что она не работающая? На, Ты подержи. проверишь. Все. Есть зарядка для телефона. Заебись. Ой. Зарядка, сейчас проверим. Иди сюда. Дай телефон. Сейчас проверим. Проверочка. Она не работает. Короче, мы идем дальше, да, Миш? Да. Вот этот вот пацан, он гриферит в Майнкрафте. Нет. Да-да-да, грифер. Что ты врешь? Гриферит, много гриферит. Надо его забанить. Это я крефер. Я потом еще. Тележка. Попробуем, как она ездит. Нет. Она не ездит. Сам. Комин. Еще не все здесь сделали. Миша, заметил? Постоянно открывает. Ты гонишь. Там замок. Он закрыт, хорошо. Здесь явно кто-то. Тут забыл по-любому. Все, мы дальше идем сюда. Все. Да. Фокусироваться просто перед собой. Тут говно, говно, и еще раз говно. Помню, Катя, сложно пролазила сюда. Мы с Юлей уже туда прошли, а Катя все боялась перелезть. Тут у нас тоже какая-то шняга. Короче, тут свалка, короче. Идем дальше. Идем наверх. Вверх. А ты уверен, что эта лестница не обвалится? Я в этом не уверен, что она не обвалится, но она должна не обвалиться. Я не уверен, что она не обвалится. Тут такой вид хороший открывается. И тут еще выше, чем там. На этой хуйне страшно стоять.
Ребят, когда мы раньше были здесь, мы приходили сюда с Мишей. Мы с Егором, с моим братом, залазили вон туда. Я не буду туда залазить сейчас, потому что там нет ничего интересного. Вот. И поэтому мы уходим. Потому что я вам все уже показал. Все. Мы сейчас уходим с этого завода. Так как мы уже здесь все почти смотрели. Тут опасненько. Ой-ой. Короче, вон там вот ничего интересного нет. Вон там вот здесь вот завод идет. Ну как завод, там красят автомобили. Ну а вот там какие-то цеха вот здесь вот. Там лестница и выход на улицу, он закрыт. Все, во-первых, здесь не стоит стоять, так как она сейчас может обвалиться. Все, и мы уходим. Все, давай спускайся. Ребят, на моем гаджете, на который я снимаю, остается... Короче, мой телефон разряжен, ребят. Поэтому я включу, когда мы уже будем возле выхода. Все, мы почти пришли к выходу. Мы подошли почти. Вот я буду показывать камеру вот так. Так, как если показывать так, то нифига не видно. Вот, и тут... Вот, смотрите, это все плесень. Не знаю, что за плесень, но... Ну, не очень хорошо выглядит. Фу. Нифига. Потыкаем. Фу, какая гадость. Что там такое? Там нифига нету. Ну, все. И шланг сними. Ты разве не боялся телефон? Ого. А я крепко держу. Телефон сел? Нет. Он просто пока не нужен. Ой. Ай. А вот свет. В конце автомобиля. А Катя в прошлый раз сюда упала? Катя в прошлый раз сюда упала? Чуть не упала. А. Там все завалено. И прикинь, Миша, есть, там есть вход подземный. С собой возьми. Все, Интересно, что сейчас? мы... Выйдем. Ребят, видео подошло к концу. Ставим лайки, подписываемся на канал, пишем позитивные комментарии. И всем спасибо за просмотр. До Всем новых пока. встреч. Пока.